Всем привет! Меня зовут Карен Карапетян, я архитектор и профессиональный дизайнер интерьеров. Сегодня расскажу про плюсы и минусы планировки интерьера из культового сериала BBC «Шерлок». Расскажу, где можно купить вещи, ставшие культовыми после выхода этого сериала. Но обо всем по порядку. Давайте вспомним, как выглядит интерьер Шерлока в реальном доме на Гауэр-стрит 187 на севере Лондона в районе Камден. Мне тут, пожалуй, нравится. Очень даже нравится. Интерьер Шерлока – это пример того, как обстановка может и должна отражать вкусы и интересы жильца. Естественно, научная коллекция бабочек с летучими мышами, черепа, настольные игры, различные портреты, сертификат по дзюдо. Все это вряд ли можно называть какими-то декораторскими, дизайнерскими вещами, но это вещи, которые несут отпечаток личности того жильца, Шерлока, который здесь живет, и это очень важно для того, чтобы чувствовать себя в этом интерьере комфортно. Только нужно прибрать весь этот хлам. Когда мы смотрим на этот интерьер, нам кажется, что он сделан достаточно близко по книге, но в целом, если приглядываться, мы понимаем, что это все равно современный интерьер. В частности, вот акцентная стена из геральдических лилий, такого темно-синего, ближе даже к черному цвету, это явно современный прием. И вот декоратор этого фильма Арвел Вин-Джонс, он говорит, что это было одной из самых больших его авантюр в том, чтобы убедить режиссера реализовать такое акцентное решение. Спустя время мы видим, что это решение успешно, и люди с удовольствием покупают такие обои. Это коллекция обоев Нуриев марки Zoffany. Нашли в их британском магазине, они стоят 121 фунтов стерлингов. И дошли даже в российском магазине, они стоят 12 460 рублей. В книге на этой стене Шерлок выпаливает инициалы королевы, а в сериале он стреляет в нарисованный желтой краской из баллончика смайлик. Арвел Вин-Джонс – это художник-постановщик не только Шерлока. Он работал над сериалами «Доктор Кто», «Приключения Сары Джейн», «Парни из пекарни» и «Волшебники против пришельцев». В общем, ожидаемо, что интерьер такого декоратора будет полон сюрпризов. И следующий ноу-хау – гармоничным смешением дорогого с доступным. Так называемая идеология no-bro в интерьере. Что такое no-bro? Это когда классика дизайна, какие-то дизайнерские вещи соседствуют с чем-то из масс-маркета, что-то винтажное находится рядом с современным. В частности, в этом интерьере есть легендарное кресло Le Corbusier, которое называется LC3. Сейчас эксклюзивные права на его выпуск есть у фабрики из Италии Cassina. Стоит такое кресло 3500 фунтов. В России, это порядка 350 тысяч рублей, а онлайн можно купить, например, вот здесь. Все, что винтажного есть в интерьере, это все от Ватсона, в частности, его кресло, которое такое старое, потертое, которое как раз стоит напротив этого брутального кресла Шерлока. А рядом с ним простой, но красивый торшер из Икеи. Когда вы планируете какое-то освещение в доме, вы всегда можете торшерами, какими-то настольными лампами создавать дополнительный уют, а верхним светом, наоборот, его превращать в более такое офисное, более промышленное помещение. А что касается кухни, то вот здесь как раз сделан верхний свет, и это сделано исключительно для того, чтобы создать полное ощущение лабораторности этого помещения. Вы сами видите, что тот эффект, который там по освещенности достигается, он именно создает такое впечатление. Исключительно просто таким наполнением можно абсолютно по-разному потом воспринимать это пространство. В общем, команда декораторов проделала большую работу, изучив огромное количество различных офлайн и онлайн площадок на наличие различных предметов интерьера, которые могли бы соответствовать вот этому образу жизни и мысли этого персонажа. Вообще никогда бардак не казался таким привлекательным, но здесь именно декораторам удалось сделать так, чтобы он выглядел прикольно. Например, в подборе британских элементов они выбрали попсовую подушку с британским флагом. Примерно она стоит $35. Вот, например, в сериале есть сервиз, который вдохновлен классическими формами производства Али Миллер. Стоит он порядка 216 фунтов стерлингов, а если по отдельности блюдце, то оно будет стоить 40 фунтов, а чашка 75. Кстати, этот интерьер после пилота был оживлен многими различными деталями. В частности, в квартире миссис Хадсон можно увидеть пепельницу, увидеть туфли. И такую похожую мы нашли за 500 рублей на Авито. В моем представлении любой интерьер – это чистый холст для хозяина, который в нем живет.
И, на мой взгляд, да, то есть всегда в процессе жизни его нужно наполнять какими-то вещами, которые памятны именно тебе и несут какой-то смысл именно для тебя. Вот мне очень нравится эта история со смайликом, с желтым, который сделал Шерлок на стене, его потом расстрелял. Это вот такой получился, по сути, арт-объект в обычном пространстве. Поначалу это кажется это просто каким-то вандализмом, но по факту, естественно, это не так. Эй, что это вы сделали с моей стеной? И я включу это в плату за аренду, юноша. Например, в сериале есть голубой постер с черепом на стене, работы английского художника Джона Пинкертона. Тут же фанаты побежали делать копии. Вот, на мой взгляд, никогда не нужно пытаться полностью повторить оригинальную идею, нужно ей вдохновиться и сделать что-то свое. Так вот, например, с головой бизона, которая висит над столом между окнами, можно купить похожую голову и сделать какой-то свой арт-объект, там, я не знаю, выкрасить ее в красный цвет, нарисовать какие-нибудь там глаза или еще что-нибудь. Ну, то есть идея в том, что не нужно пытаться слепо копировать, а нужно вкладывать частичку своих каких-то эмоций, своего творческого процесса, и таким образом этот объект будет более родным и близким тебе и даст эмоциональную связь с пространством. По интерьеру, его декору, естественно, понятно, что здесь живет Шерлок, и то, как он мыслит, то, что он социопат, это все в нем отражается. И это очень круто, и это большой успех именно у создателей сериала. Вот такая планировка в доме. Дом из характерного желтого кирпича, который со временем покрылся патиной, лондонской формовки, который был построен в поздний георгианский период, примерно 1815-1830 годы, и представляет собой типичную блокированную застройку того времени, когда соседние дома имели общие стены. Здравствуйте. Спасибо. Я тоже? Здесь 4 этажа, у нас в распоряжении есть только 3. По ним можно, собственно, понять, что это такой типичный блокированный дом, когда у нас окна есть только с 2 сторон, а боковые стены — это стены, через которые соединяются дома. Вот у нас 1-й этаж, площадь его 63 квадратных метра. Это 2-й, где происходит в основном все действие. Здесь 73. Смотри! И 3-й этаж, площадь в нем 56 квадратных метров. Этот блокированный дом не лучший пример эргономичного дизайна. И вот почему. Миссис Хадсон пожилая женщина, и она сдает часть площадей для своих арендаторов, и сама, на самом деле, находится в не очень удобных жилищных условиях. В чем здесь основная проблема? В том, что находится кухня, столовая у нее на 1-м этаже, а спальня и гостиная на 3-м. Хотя должна, конечно, была бы находиться где-то тоже на 1-м, а то, что эти площади она сдает арендаторам, она, соответственно, ими пользоваться не может, и приходится ей подниматься на 3-й этаж, чтобы там посмотреть телевизор, да, или там поспать. Или наоборот, да, захотела поесть или там попить, но надо спуститься на 1-й этаж. И это, особенно для пожилых людей, любая лестница — это достаточно серьезная преграда. И не говорите, а меня бедро замучило. Вообще идеальный дом — это дом, который расположен в одном уровне, на 1-м этаже. И это вынужденная мера, когда там делают 2 этажа или там, особенно 3. На моем опыте, да, всегда, то есть обратная связь, что люди очень редко стараются подниматься там выше там 2-го этажа, и всегда стараются, если дом особенно там многоэтажный, стараются находиться на 1-м этаже, потому что это просто комфортнее, удобнее коммуницировать между там комнатами и какими-то функциональными там зонами. Для съемок здесь кардинально ничего не перестраивали, дополняли декораторскими элементами сами интерьеры, меняли входную дверь. Каждый раз для съемок очередной серии снимали старую дверь и навешивали характерную черную дубовую дверь с надписью 221B. Потом уже в процессе договорились с менеджерами этого дома о том, чтобы оставить эту дверь и не менять ее каждый раз. Вот так выглядит 1-й этаж. Он 60 квадратных метров. Здесь кладовая, которая используется и для, видимо, для жильцов дома, и для кафе. Здесь лестница, которая ведет на этажи выше. И вот эта вот приватная зона миссис Хадсон. Вот так выглядит кафе Speedy Sandwich в реальности. Для сериала его немножко обновили, и вот в сериале он выглядит вот так. Чтобы сделать кафе местом действий, декораторы обновили интерьер и покрасили стены. Поднимаемся по 2-маршевой лестнице на 2-й этаж, где попадаем в основное место действия всего сериала.
где живет сам Шерлок, где у него находится гостиная и где у него находится приватная зона спальни и санузла. Здесь два входа с лестничного холла в гостиную и на кухню. Кухня и гостиная соединены между собой раздвижной перегородкой, которую можно закрыть или открыть, если, допустим, необходимо как-то зонировать пространство более приватно. Никогда не делайте только перегородки, это просто очень фиговая история. Есть несколько брендов, перегородок, которые очень неплохого качества, но так или иначе любая раздвижная перегородка, она, если у нее, допустим, нету снизу трека, у нее есть очень серьезное поперечное качение. Ну, если, допустим, есть в доме дети, то они эти перегородки просто могут выбивать из флажков, которые стоят в полу, и это очень серьезная проблема для эксплуатации. Вообще, в целом, здесь все сделано достаточно неплохо. Особо тут менять нечего, но как вариант всегда можно рассмотреть перестановку мебели и то, как оно расположено. Вообще тут основная идея в том, что когда этот вообще дом проектировался, даже радио не было, о каком телевизоре могла идти речь. Соответственно, здесь основной центр вообще композиции всей гостиной – это камин, который притягивает внимание. В современном интерьере центр композиции в гостиной – это телевизор, всегда практически. И сейчас, если появляется, допустим, в интерьере камин, то он становится вторым центром притяжения, и его нужно всегда очень грамотно растаскивать в гостиной, чтобы это не было нагромождением каким-то. Получается, так как сейчас действие фильма происходит в 21 веке, и у нас в гостиной два центра внимания появилось. Камин, который был, и телевизор, который появился. Хотя Шерлок его и практически не смотрит, и о чем он в одной из серий говорил. Стой, стой, стой! Он никак не может быть отцом! Посмотри на отвороты его джинсов! Это было опрометчиво. Знакомить тебя с телевизором. Но все равно этот телевизор есть, он находится где-то в углу, очень странно, и, соответственно, его вообще вся расстановка остальной мебели не говорит о том, что телевизору уделяется какое-то внимание. И вот, на мой взгляд, чтобы это хоть как-то немножко поправить, можно, естественно, скорректировать расстановку мебели, чтобы телевизору чуть-чуть было больше уделено акцента, чтобы его было комфортнее смотреть, сидя на мягкой мебели. В современном дизайне, если есть камин, многие почему-то вешают телевизор над камином. На мой взгляд, это неправильно, потому что телевизор таким образом получается задранным. Во-вторых, когда вы зажигаете камин и включен у вас телевизор, то у вас происходит какая-то расфокусировка внимания, то есть вы и на камин вроде бы не смотрите, и на телевизор, теряется фокус внимания. Я считаю вообще, что в данной ситуации всегда нужно разносить эти центры внимания, в идеале по разные стороны стены, либо вообще на разные стены их размещать. В общем, мне не нравится, как в гостиной расположен телевизор. И понятно, что с точки зрения сериала здесь все продумано и все на своих местах, но, по идее, можно было бы сделать несколько все иначе. Во-первых, я бы избавился от этих вот раздвижных перегородок и сделал нормальные перегородки. Поместил бы телевизор, вот отсюда бы я его перенес бы вот сюда, то есть вот здесь бы у нас он появился телевизор, повесил бы его на стену, либо поставил также на тумбу. При таком расположении дивана, естественно, и камин на самом деле очень далеко, и телевизор очень далеко. И, соответственно, я бы поставил диван вот куда-то вот сюда, вот таким вот образом. Кресло бы вот это вот мы бы немножко развернули. Стол бы я поставил вот сюда. И, допустим, так. Допустим, может быть, еще сюда стул поставил бы. И таким образом у нас получилось пространство, где у нас виден и телевизор, и у нас виден камин. Здесь аналогичным образом. То есть, в принципе, пространство собралось. И у нас две зоны внимания находятся по разным стенам. И, соответственно, если мы захотели зажечь камин, мы его зажгли и смотрим на огонь. Захотели посмотреть телевизор, смотрим на телевизор. И нет никаких проблем с той точки зрения, что одно отвлекает от другого. Что касается кухни, я бы убрал вот эту вот такую полубарную такую стойку отсюда. То есть она просто, на мой взгляд, загромождает проход. Понятно, что это кухня, это по сути такая лаборатория, но если так не вдаваться в детали, то и убрать эту захламленность со стола, которая здесь есть, то понятно, что все можно там делать на этом столе. Шерлок, у вас такой беспорядок.
Я имею в виду все это есть и так, выпивать. Едем, едем. А еще я бы убрал вот эту вот перегородку с дверью, потому что одно даже не очень хорошее по геометрии пространство лучше, чем много маленьких нарезанных клетушек. Еще такой момент. Понятно, что в этом сериале они постоянно ходят в верхней одежде и не снимают обувь, но для российских реалий это, естественно, нонсенс. И, понимая это, я, как архитектор, разместил все-таки какой-то платяной шкаф здесь вот на входе, чтобы можно было спокойно раздеться и уже выйти босиком или там в тапочках в жилые помещения. Итог. У нас 5 минусов, ну таких глобальных по планировке и куча плюсов по декорированию. Понятно, что все, что я здесь сказал, достаточно субъективно, и у вас по-любому появились какие-то комментарии, чтобы вы сделали лучше или, наоборот, рассказать о том, как здесь все сделано замечательно. Подпишитесь на мой канал, расскажу, где можно купить вещи, ставшие культовыми после выхода этого сериала. Пишите в комментариях то, что вы думаете об этом интерьере. Я обязательно выберу самый лучший комментарий, награжу его автора кружкой и блюдцем из этого легендарного сервиза, отправлю его вам по адресу. Всем пока!